Наши решения соответствуют высочайшим стандартам сертифицированной POSI 9001. ADZI 16949 и ESI 13485 и обслуживают ключевые отрасли, такие как автомобилестроение, медицинские устройства и аэрокосмическая промышленность. От ВСИ и микрокоаксиальных до водонепроницаемых и литых кабелей, наши изделия оснащены премиальными разъемами от Малотека ЭЦК. Независимо от сложности ваших требований, мы обеспечиваем быстрые и надежные решения, настроенные под ваши потребности. Свяжитесь с нами уже сегодня, давайте создадим нечто исключительное вместе. Наши решения соответствуют высочайшим стандартам сертифицированной POSI 9001. ADZI 16949 и ESI